Ой, Арнольд проснулся. Тихо, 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 Арнольд. Арнольд. Тише, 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 тише. А ты снимаешь? Ужас. Ужас. О, усыпила. Дорогой, проснись, тебе на работу. Дорогой, дорогой, ну что ты там спишь? Вставай. А, чего? Встаю. Поэтому пока что вырублюсь. Подожди. Just like the street lights with this tune, like the iron above the sky, can't be afraid to leave this high. We got this far, don't know how. I see take the eyes, think you will be nothing like. Only just like the sun. Что ты такой будешь? Пойду девочек разбужу. Just like a spark that's breaking out, and I'm ready to serve. Can't turn back now. You know there's no room for doubt. No, we can't turn back now. Здесь немного Девочки, вставайте. Девочки. Девочки. Я проснулась. Что? Стою. Идемте завтракать. Угу. Хорошо. Я подержу пока камеру. Поэтому пока что вырублюсь.
Очень вышли. Хорошо, я на работу. Ладно. Ариэла, с добрым утром. Ой, тише, тише, Ариэла, зачем ты зароняешь соску? Садись пока сюда. Ну пока сюда. Ой, и Арнольд проснулся. И как же я вас понесу двоих? Теперь пора в скейт-парк. Все, мы пришли. Идем. Не успеваю. Вот наши скейты. Вот это вот блочек мой должен быть. А где мой? Ну ладно, я без шлема могу. Это мой скейт. Вон твои перчатки. Сейчас. Как чек мои? А, вот эти вот мои с сердечком. Мне надо смотреть. Все. Жду тебя. Прилетели. Я не могу летать, потому что только есть. Чего ты так быстро? Я не успеваю. Ну я летаю. Теперь-то лучше. Я поехала. Эй, куда? Без меня. Ой. Аттракцион! Бака круто!
Так, я что? Почему не получается? Все. Так, покатились. Ну, я сейчас сделаю трюки и пойдем домой. Ну, сегодня мы очень быстро. Я высоко. Вау. На одной руке. Давай я сделаю трюки и все. Так, теперь. Ладно. Ой. Я пока не говорю. Ну ладно, пошли уже домой. Что-то мы уже долго. Фух, сниму-ка я видео, а потом надо идти в музыкальную школу. Что-нибудь еще. Пора бы в музыкальную школу. Быстрее. Я найти что-нибудь. Так, это тема. Я готова. Хорошо. Я тоже. Сейчас только на полку сниму. Ну и, наверное, возьму телефончик. Как хорошо, что у меня есть водичка. У меня нет водички, мне не хочется. Тут. Опять. Так, так, так. Опа, оп, оп. Ну, пока что вырублюсь.